Салам алейкум, дорогие подписчики. Насчет это ЛГБТ я хотела вам сказать. Они это ученые до сих пор не исследуют, что это причины, основные причины еще не могут найти, что это основная причина, что это дети, они как это становятся вот это ЛГБТ, да, лесбиянка, гей, голубой, или это бисексуал и так далее. А ребенка, это они говорят, что это несколько сейчас причин я сейчас называю, несколько причин, которые я нашла в интернете. Это они говорят, что это гормональные нарушения, это домашнее насилие, причина это бывает еще, как это внимание, это не забота, любовь, это родители детям. И это еще это экология, общество, это окружение, интернет и так далее. Но я вам говорю, что они говорят, хотела сказать, что они говорят, что это ребенку они оставляют без внимания, без заботы. А я тоже это без внимания, без заботы. Иногда я была дома, я одна. Мои родители тоже работали при СССР. Моя мама работала на колхозе, папа работал это на заводе, на фабрике. Ну, разные работы он работал. Он был бухгалтер, он не любил бухгалтером вот это сидеть в этом кабинете. Я говорю, папа, почему ты не хотел бухгалтером быть? Он говорит, ну что, голова что не стала, что живот у меня не появился, поэтому я не любил это работать бухгалтером. Мой папа, диплом у него был это бухгалтера. А он работал, разные работал на заводе, на этой фабрике, потом в конце охрану, потом это перед пенсией работал и пенсии вышел. Вот что я имею в виду. Я имею в виду, что это неправильно, что ребенка оставляют без этой заботы. Ну, забота у нас была, но внимание, я имею в виду, что внимание мне это не всегда это было это. Потому что папа мы работали. Я была с книгами. Я ходила с книгами, везде с книгами. Я же не стала никакой там ЛГБТшник. Почему? Потому что я боялась Аллаха, у меня была любовь к Аллаху, да. В детстве же я не знала, что такое страх, а потом, когда выросла, потом я думала, что уже чувствовала, что надо бояться Аллаха. А у меня была связь с Аллахом же. А у меня тоже внимание, как это не было. Это одно. Что у меня было это связь с Аллахом, я это любила Аллаха. И папа, мама не, это как это, я чувствовала, что папа, мама есть, правильно? А вот в тот момент интернет не был. Это как это экология, как это окружающее другое было. Ладно, что бы ни было, я выросла с книгами. Я выросла с книгами. Почему я это вам так говорю? Потому что они сейчас говорят, что детям, как это без внимания, без забота, одна причина, что становится вот лесбиянка или как это геем, как и бисексуал. Это еще они говорят, что это... еще первые 3 месяца беременности тоже это влияет на это будущее ребенка. Поэтому я видео сделала, что это до этого беременности надо как это ходить к врачу, как это уточнить свои как всякие болячки. Да, это беременность, потому что беременность это фундамент, это ребенок на будущее. Сейчас это что происходит в мире? С ума сходит этот мир. А в нашей этой религии это ЛГБТ это не существует. Ну, я скажу, как мусульманка, как это профессия у меня, это исламская, это образование первое, да, высшее. Я говорю, что ислам такое не должно быть. Не должно быть такого. Потому что все у них это, как сказать, у них это короткое идет, это жизнь, это как короткое идет ЛГБТ. У них как это просто они как наслаждение, вот это и это. Профессия у них как просто на улице, как это танцевать, гулять, и как это, как поехали кайфовать. А у нас такого религии ислам нету, что на улице голые ходить, как это, ну, свое тело показывать, правильно? Поэтому у нас как это все это запрещено быть ЛГБТ. Ну да, это кто-то они видео смотрела, что есть это мусульмане, которые тоже они это стали ЛГБТ, которые в Европе живут, где там тоже есть такие, ну, не удивляюсь это, не удивляйтесь, что мусульмане тоже есть ЛГБТ, потому что у них тоже что-то не хватало, это любовь мама, это по это 3 месяца первые 3 месяца это беременность мама, какая-то проблема была, гормональный сбой у мамы была.
что такой ребенок это появился на свет. Еще это хромосома, X-хромосома тоже это влияет на это, говорят. Это ученые исследовали. Они исследуют до сих пор, но основные причины они еще до сих пор это не могут найти. А я говорю вам, что основная причина, основная, быть это далеко от это Создателя Аллаха. Бог, как говорят, по-другому. Быть далеко от этого, избегать от Аллаха, тоже это вот это основное, что ведет это, к этому. Потому что вот я тоже ребенок, который я выросла, дома с книгами находилась. Книгами читала, спала. У меня друзья не были, подруги не были. Мой друг был мой папа, моя подруга была моя мама. Я ни с кем не играла. Но я помню, что это, однако, мы это на каникул к тете ездили на юго Таджикистане. Там тоже я видела, мальчишки тоже это пошли, я за ними пошла. Там такой-то дырка была, это я смотрела, что-то они там делали. Да? В наше время СССР тоже были такие вот это. Потом я сообщила тете пошла, их как это гоняла, и их это родители сразу сообщили. Да, при СССР тоже был, но редко, они как скрыто было. А сейчас открыто прямо, они голые на улице ходят. Ужас какой. Страшно, тошнит мне. Мне тошнит это. Такого религии ислама не существует. К сожалению. Нету у нас. К сожалению, ну, некоторые там они-то уже стали это. Наши мусульмане тоже ЛГБТшники, это в Европе живут они. Но религия ислам запрещает. Грех это. Да, религия ислам не существует. Не одобряет это ЛГБТ. Я говорю, что это не должно быть. Мусульман, верующие, что христианин, что евреи, что мусульмане, верующие, они должны жить в религии, правильно? А не то, что ходить на улице голые себе показывать другими. Какой ужас. Мы же должны отличаться от других, правильно? Чем-то. А чем должны отличаться? Что? Не показывать свои это тело, правильно? Свое тело. Так что вот так, дорогие мои ребята. Все верующие, они это как это не одобряют, это особенно религия ислама, это запрещает, это быть, лежит, как это в этой другом мире. А у нас только один мир поклонения к Аллаху. Поклонение Аллаху, любит Аллаха, и это жить под Коран и Сунной. Вот это одна такая жизнь. Больше другого жизни мы не признаем. Наша религия не признает. Это я, мусульманка, тоже не признаю. Я тоже только живу под Коран и под Сунной. Да. Вот я была в разводе, 9 лет жила в разводе. Никакой это мысли мне не пришло, что... Потому что я к Аллаху всегда это связано. 9 лет я была в разводе. 7 лет еще я была замужем и училась за границей. Замужем и училась. Я как раз не думала о муже, что я хочу мужа или возбуждение себя чувствовала. Не было такого, потому что у меня связь с Аллахом. Да. По-другому не бывает. Только связь с Аллахом это человека спасет от всех этих негативных, которые происходят в нашем мире. Благодарю за внимание. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, подписываться и поделиться, пожалуйста.